Здравствуйте, дорогие зрители! Сегодня мы поговорим о важной дате, которая уже вызывает много обсуждений и спекуляций. 10 сентября 2024 года. Почему именно эта дата так значима? Что нас ждет в этот день? И почему астрологи остались без слов, когда речь заходит о конце июля? Давайте разбираться. Согласно астрологическим прогнозам, 10 сентября 2024 года произойдет уникальное астрономическое событие. Это будет не просто очередное затмение или планеты, а нечто гораздо более грандиозное. Астрономы и астрологи по всему миру уже начали готовиться к этому дню, и их прогнозы вызывают настоящий ажиотаж. Что же именно произойдет 10 сентября? По предварительным данным, в этот день мы станем свидетелями редкого соединения нескольких планет, что может оказать значительное влияние на нашу жизнь. Астрологи утверждают, что это соединение будет способствовать кардинальным изменениям в различных сферах, от личных отношений до глобальных политических событий. Но почему конец июля стал такой важной вехой в этом преддверии? Дело в том, что именно в этот период начинается активная подготовка к предстоящему событию. Астрологи отмечают, что в конце июля планеты начинают выстраиваться в особую конфигурацию, которая создает мощные энергетические потоки. Эти потоки могут повлиять на наше настроение, восприятие и даже на физическое состояние. Многие из нас могут заметить, что в конце июля будут происходить неожиданные изменения в жизни. Это время, когда старые структуры начинают рушиться, и на их месте появляются новые возможности. Некоторые эксперты даже говорят о том, что это может быть время очищения и обновления. Астрологи рекомендуют обратить внимание на свои внутренние ощущения в этот период. Возможно, вы почувствуете необходимость в переменах или начнете задумываться о том, что вам действительно важно. Это отличный момент для того, чтобы пересмотреть свои приоритеты и задать себе важные вопросы. Также стоит отметить, что в конце июля мы можем столкнуться с некоторыми неожиданными событиями на мировом уровне. Политические кризисы, экономические изменения и природные катастрофы – все это может стать частью глобального фона, который будет предшествовать 10 сентября. Теперь давайте подробнее рассмотрим, какие именно планеты будут участвовать в этом астрономическом событии. По предварительным данным, в соединении примут участие Юпитер, Сатурн и Нептун. Каждый из них имеет свои уникальные характеристики и влияние на нашу жизнь. Юпитер, как известно, отвечает за расширение, удачу и благополучие. Его энергия может принести новые возможности и удачные шансы. Сатурн, напротив, символизирует ограничения и дисциплину. Его присутствие может означать, что для достижения успеха нам придется столкнуться с трудностями и преодолеть преграды. Нептун же отвечает за интуицию, мечты и духовное развитие, что добавляет в эту комбинацию элемент мистицизма. Таким образом, 10 сентября 2024 года станет не просто днем, а целым периодом, насыщенным энергией и возможностями. Но важно помнить, что, как и в любом астрономическом событии, все зависит от нашего восприятия и готовности к переменам. В следующем сегменте мы обсудим, как подготовиться к этому событию, и какие практики могут помочь вам настроиться на позитивные изменения. Оставайтесь с нами. Здравствуйте, дорогие зрители! Сегодня мы поговорим о важной дате, которая уже вызывает много обсуждений и спекуляций. 10 сентября 2024 года. Почему именно эта дата так значима? Что нас ждет в этот день? И почему астрологи остались без слов, когда речь заходит о конце июля? Давайте разбираться. Согласно астрологическим прогнозам, 10 сентября 2024 года произойдет уникальное астрономическое событие. Это будет не просто очередное затмение или планеты, а нечто гораздо более грандиозное. Астрономы и астрологи по всему миру уже начали готовиться к этому дню, и их прогнозы вызывают настоящий ажиотаж. Что же именно произойдет 10 сентября? По предварительным данным, в этот день мы станем свидетелями редкого соединения нескольких планет, что может оказать значительное влияние на нашу жизнь. Астрологи утверждают, что это соединение будет способствовать кардинальным изменениям в различных сферах, от личных отношений до глобальных политических событий. Но почему конец июля стал такой важной вехой в этом преддверии?
Дело в том, что именно в этот период начинается активная подготовка к предстоящему событию. Астрологи отмечают, что в конце июля планеты начинают выстраиваться в особую конфигурацию, которая создает мощные энергетические потоки. Эти потоки могут повлиять на наше настроение, восприятие и даже на физическое состояние. Многие из нас могут заметить, что в конце июля будут происходить неожиданные изменения в жизни. Это время, когда старые структуры начинают рушиться, и на их месте появляются новые возможности. Некоторые эксперты даже говорят о том, что это может быть время очищения и обновления. Астрологи рекомендуют обратить внимание на свои внутренние ощущения в этот период. Возможно, вы почувствуете необходимость в переменах или начнете задумываться о том, что вам действительно важно. Это отличный момент для того, чтобы пересмотреть свои приоритеты и задать себе важные вопросы. Также стоит отметить, что в конце июля мы можем столкнуться с некоторыми неожиданными событиями на мировом уровне. Политические кризисы, экономические изменения и природные катастрофы – все это может стать частью глобального фона, который будет предшествовать 10 сентября. Теперь давайте подробнее рассмотрим, какие именно планеты будут участвовать в этом астрономическом событии. По предварительным данным, в соединении примут участие Юпитер, Сатурн и Нептун. Каждый из них имеет свои уникальные характеристики и влияние на нашу жизнь. Юпитер, как известно, отвечает за расширение, удачу и благополучие. Его энергия может принести новые возможности и удачные шансы. Сатурн, напротив, символизирует ограничения и дисциплину. Его присутствие может означать, что для достижения успеха нам придется столкнуться с трудностями и преодолеть преграды. Нептун же отвечает за интуицию, мечты и духовное развитие, что добавляет в комбинацию элемент мистицизма. Таким образом, 10 сентября 2024 года станет не просто днем, а целым периодом, насыщенным энергией и возможностями. Но важно помнить, что, как и в любом астрономическом событии, все зависит от нашего восприятия и готовности к переменам. Теперь давайте обсудим, как же подготовиться к этому значимому событию и какие практики могут помочь вам настроиться на позитивные изменения. Во-первых, астрологи советуют уделить внимание медитации и саморефлексии. Это время, когда важно заглянуть внутрь себя и понять, что вы хотите изменить в своей жизни. Записывайте свои мысли и чувства, чтобы увидеть, какие изменения вам нужно внести. Во-вторых, стоит обратить внимание на физическое здоровье. Энергетические потоки, которые будут действовать в конце июля и в сентябре, могут влиять на наше общее состояние. Регулярные занятия спортом, правильное питание и достаточный сон помогут вам сохранить баланс и гармонию. Третьим важным аспектом является окружение. Подумайте о том, какие люди вас окружают. Возможно, некоторые отношения требуют пересмотра. Это время, когда вы можете избавиться от токсичных связей и привлечь в свою жизнь людей, которые поддерживают ваши стремления и цели. Также не забывайте о том, что 10 сентября – это не просто день, а целый период, который начнется с конца июля. Поэтому важно быть готовым к изменениям уже сейчас. Некоторые астрологи рекомендуют проводить ритуалы на очищение и привлечение удачи. Например, вы можете зажечь свечи, написать свои желания и поместить их под подушку, чтобы они сбылись. Кроме того, стоит обратить внимание на то, какие астрологические аспекты будут актуальны в этот период. Например, транзиты планет и их аспекты могут дать вам подсказки о том, в каких сферах жизни стоит сосредоточиться. Следите за новостями астрологии и читайте прогнозы, чтобы быть в курсе событий. Не забывайте, что каждый из нас имеет свою уникальную карту жизни, и то, как мы реагируем на изменения, зависит от нашего внутреннего состояния и готовности к переменам. Оставайтесь открытыми к новым возможностям и не бойтесь принимать вызовы, которые могут возникнуть на вашем пути. В следующем сегменте мы рассмотрим, какие конкретные изменения могут произойти в личной жизни, карьере и на мировом уровне в связи с этим астрономическим событием. Оставайтесь с нами. Итак, дорогие зрители, давайте углубимся в то, какие конкретные изменения могут произойти в разных сферах нашей жизни в связи с астрономическим событием 10 сентября 2024 года.
Это соединение планет, о котором мы говорили, обещает не только личные, но и глобальные трансформации. Личная жизнь. Начнем с личной жизни. Астрологи предсказывают, что это время будет особенно благоприятным для новых знакомств и укрепления существующих отношений. Энергия Юпитера может помочь вам привлечь в свою жизнь людей, которые будут поддерживать ваши стремления и вдохновлять на новые свершения. Это может быть момент, когда старые обиды и недопонимания уйдут в прошлое, и вы сможете начать с чистого листа. Для тех, кто находится в поиске любви, это время может стать настоящим прорывом. Ожидайте неожиданных встреч и романтических приключений. Однако не забывайте, что Сатурн также будет оказывать влияние, напоминая о необходимости честности и ответственности в отношениях. Это значит, что вам придется работать над собой и своими эмоциями для достижения гармонии. Карьера и финансы. Что касается карьеры, то соединение планет может привести к значительным изменениям в профессиональной сфере. Многие могут почувствовать необходимость в смене работы или даже карьеры. Это время, когда старые структуры могут рушиться, открывая новые горизонты. Если вы давно задумывались о том, чтобы начать собственный бизнес или реализовать свои идеи, это может стать удачным моментом для действий. Финансовая сфера также может претерпеть изменения. Ожидайте появления новых возможностей для заработка. Но помните, что важно сохранять баланс между риском и разумным подходом. Сатурн может предостерегать вас от необдуманных финансовых решений, поэтому тщательно анализируйте каждую возможность. Глобальные события. На мировом уровне 10 сентября 2024 года могут произойти важные события, которые повлияют на политическую и экономическую обстановку. Астрологи предупреждают о возможных кризисах и изменениях власти в разных странах. Это может быть связано с тем, что планеты, находящиеся в соединении, могут активировать скрытые конфликты и противоречия, которые долгое время оставались незамеченными. Также стоит ожидать изменений в климатической политике и экологии. Энергия Нептуна может вдохновить людей на более активные действия в защиту окружающей среды. Мы можем стать свидетелями новых инициатив, направленных на улучшение состояния планеты и устойчивое развитие. Эмоциональное состояние и внутренние изменения. Не забывайте, что в это время важно следить за своим эмоциональным состоянием. Астрологи советуют уделить внимание своим чувствам и интуиции. Возможно, вам придется столкнуться с внутренними конфликтами и страхами, которые могут всплыть на поверхность. Это хороший момент для самопознания и работы над собой. Используйте медитации и практики осознанности, чтобы лучше понять свои внутренние переживания. Записывайте свои мысли в дневник, чтобы проанализировать, что вас беспокоит и как вы можете это изменить. Это время очищения и обновления, и важно использовать его с пользой. Заключение. Таким образом, 10 сентября 2024 года обещает быть днем, который изменит наши жизни и мир вокруг нас. Это уникальная возможность для личного роста, изменений в карьере и глобальных преобразований. Но помните, что все зависит от вашего восприятия и готовности к переменам. В следующем сегменте мы обсудим, как вы можете использовать эту энергию для достижения своих целей и какие практические шаги предпринять в преддверии этого важного события. Оставайтесь с нами. Как использовать энергию предстоящего события? Давайте подробнее рассмотрим, как вы можете использовать энергию, которая будет актуальна в преддверии 10 сентября 2024 года для достижения своих целей. Эта уникальная астрономическая конфигурация открывает множество возможностей, и важно быть готовым к ним. Установление намерений. Первый шаг к использованию этой энергии – это установка намерений. Астрологи рекомендуют делать это в конце июля, когда начнется активная подготовка. Запишите свои цели и желания, которые вы хотите реализовать в этот период. Будьте конкретными. Чем яснее вы сформулируете свои намерения, тем больше шансов, что они сбудутся. Постарайтесь визуализировать свои желания. Представьте, как вы достигаете своих целей, какие эмоции вы испытываете и какие изменения происходят в вашей жизни. Эта практика поможет вам настроиться на нужную волну и привлечь положительные изменения. Практики медитации и осознанности.
Следующим важным аспектом является практика медитации и осознанности. В этот период, когда энергетические потоки будут особенно сильными, медитация может стать вашим союзником. Уделяйте время на ежедневной медитации, чтобы очистить свой ум и настроиться на позитивные изменения. Попробуйте различные техники медитации, от дыхательных практик до «важно найти то, что подходит именно вам». Это поможет вам лучше понять свои внутренние переживания и настроиться на предстоящие изменения. Работа с энергией. Также стоит обратить внимание на работу с энергией. Используйте кристаллы, эфирные масла или другие инструменты, которые помогут вам гармонизировать свое энергетическое поле. Например, аметист может помочь в духовном развитии, а цитрин – привлечь удачу и благополучие. Создайте пространство, в котором вы будете чувствовать себя комфортно и спокойно. Это может быть уголок для медитации или просто уютное место, где вы сможете проводить время наедине с собой. Наполните его предметами, которые вызывают у вас положительные эмоции. Социальные связи и поддержка. Не забывайте о важности социальных связей. В это время особенно важно окружать себя людьми, которые поддерживают ваши стремления и вдохновляют на новые свершения. Общайтесь с теми, кто разделяет ваши интересы и ценности. Это может быть как старые друзья, так и новые знакомства, которые вы сможете завести в это время. Поддержка окружающих может стать важным фактором в вашем личном росте. Делитесь своими намерениями с близкими, обсуждайте свои идеи и получайте обратную связь. Это поможет вам лучше понять, какие шаги стоит предпринять. Принятие изменений. Не забывайте, что в это время могут происходить неожиданные изменения. Будьте готовы к тому, что некоторые планы могут не сработать так, как вы ожидали. Это нормально. И важно принимать изменения как часть вашего пути. Иногда именно неожиданные повороты могут привести к самым удивительным результатам. Работайте над своей гибкостью и открытостью к новым возможностям. Это время, когда старое может уходить, а новое приходить. Не бойтесь отпускать то, что больше не служит вам, и открывайтесь новому. Заключительные практики. В заключение важно помнить, что 10 сентября 2024 года – это не просто дата, а начало нового этапа в вашей жизни. Используйте это время для личного роста, саморазвития и изменений. Практикуйте благодарность за то, что у вас уже есть, и оставайтесь открытыми к новым возможностям. В следующем сегменте мы обсудим, как конкретно могут измениться различные сферы вашей жизни в связи с предстоящими астрономическими событиями. Оставайтесь с нами, и давайте продолжим наше путешествие в мир астрологии и изменений. Как астрономическое событие повлияет на разные сферы жизни? Теперь давайте подробнее поговорим о том, как именно астрономическое событие 10 сентября 2024 года может повлиять на различные сферы нашей жизни. Эта уникальная конфигурация планет будет оказывать влияние как на личном, так и на глобальном уровне. И важно понимать, что именно может произойти. Личная жизнь и отношения, как уже упоминалось, соединение планет может стать катализатором для новых знакомств и укрепления существующих отношений. Однако стоит обратить внимание на то, что не все отношения смогут выдержать это испытание. Сатурн, как планета ограничений, может выявить слабые места в ваших связях. Это может быть моментом, когда вы осознаете, что некоторые отношения больше не приносят вам радости или поддержки. Для тех, кто уже находится в отношениях, это время может стать возможностью для углубления эмоциональной связи. Открытые разговоры о чувствах и желаниях помогут вам лучше понять друг друга и укрепить вашу связь. Это также отличный момент для совместного планирования будущего. Карьера и профессиональный рост. В сфере карьеры ожидаются значительные изменения. Это время, когда многие могут почувствовать необходимость в смене работы или даже карьеры. Если вы давно задумывались о том, чтобы изменить направление своей профессиональной деятельности, это может стать удачным моментом для действий. Некоторые могут получить предложения о работе, которые открывают новые горизонты и возможности для роста. Однако важно помнить о влиянии Сатурна, который может напоминать о необходимости терпения и усердия. Успех не всегда приходит мгновенно, и иногда для достижения целей требуется время и усилия.
Также стоит обратить внимание на возможность повышения квалификации. Это может быть время, когда вы решите пройти курсы или обучение, чтобы улучшить свои навыки и повысить свою конкурентоспособность на рынке труда. Финансовые изменения. Финансовая сфера также может претерпеть изменения. Ожидайте появления новых возможностей для заработка, однако будьте осторожны с рисками. Сатурн может предостерегать вас от необдуманных финансовых решений, поэтому важно тщательно анализировать каждую возможность. Это также может быть время, когда вы пересмотрите свои финансовые привычки. Возможно, вам стоит задуматься о создании бюджета или инвестициях в долгосрочные проекты. Будьте внимательны к своим расходам и старайтесь избегать импульсивных покупок. Глобальные изменения и события. На мировом уровне 10 сентября 2024 года могут произойти важные события, которые повлияют на политическую и экономическую обстановку. Астрологи предсказывают возможные кризисы и изменения власти в разных странах. Это может быть связано с тем, что планеты, находящиеся в соединении, активируют скрытые конфликты и противоречия, которые долгое время оставались незамеченными. Также стоит ожидать изменений в климатической политике и экологии. Энергия Нептуна может вдохновить людей на более активные действия в защиту окружающей среды. Мы можем стать свидетелями новых инициатив, направленных на улучшение состояния планеты и устойчивое развитие. Эмоциональное состояние и внутренние изменения. Не забывайте о том, что в это время важно следить за своим эмоциональным состоянием. Астрологи советуют уделить внимание своим чувствам и интуиции. Возможно, вам придется столкнуться с внутренними конфликтами и страхами, которые могут всплыть на поверхность. Это хороший момент для самопознания и работы над собой. Используйте медитации и практики осознанности, чтобы лучше понять свои внутренние переживания. Записывайте свои мысли в дневник, чтобы проанализировать, что вас беспокоит и как вы можете это изменить. Это время очищения и обновления, и важно использовать его с пользой. Практические рекомендации. Теперь, когда мы обсудили, как астрономическое событие может повлиять на разные сферы жизни, давайте рассмотрим несколько практических рекомендаций, которые помогут вам подготовиться к изменениям и использовать эту энергию наилучшим образом. 1. Определите, какие изменения вы хотите внести в свою жизнь, и составьте план. Запишите конкретные шаги, которые вы собираетесь предпринять, и установите сроки для их выполнения. 2. Каждый день находите время, чтобы записать несколько вещей, за которые вы благодарны. Это поможет вам оставаться в позитивном настрое и привлечь больше положительных изменений в свою жизнь. 3. Физическое и эмоциональное здоровье – это ключевые аспекты, которые помогут вам справляться с изменениями. Регулярные тренировки, здоровое питание и достаточный сон помогут вам оставаться в форме и готовыми к новым вызовам. 4. Не бойтесь принимать изменения, которые могут произойти в вашей жизни. Иногда именно неожиданные повороты приводят к самым удивительным результатам. 5. Найдите людей, которые разделяют ваши интересы и ценности. Общение с такими людьми может вдохновить вас на новые идеи и помочь в реализации ваших целей. 6. Будьте в курсе астрологических прогнозов и событий, которые могут повлиять на вашу жизнь. Это поможет вам лучше понять, как использовать энергию предстоящих изменений. Заключение. Таким образом, 10 сентября 2024 года обещает стать днем, который изменит наши жизни и мир вокруг нас. Это уникальная возможность для личного роста, изменений в карьере и глобальных преобразований. Но помните, что все зависит от вашего восприятия и готовности к переменам. В следующем сегменте мы обсудим, как вы можете использовать эту энергию для достижения своих целей и какие практические шаги предпринять в преддверии этого важного события. Оставайтесь с нами. Дорогие зрители, мы подошли к финалу нашего видео, и давайте кратко подведем итоги. Мы обсудили важные астрологические события, которые произойдут 10 сентября 2024 года, и их потенциальное влияние на нашу жизнь. Мы также рассмотрели, почему астрологи остаются в недоумении в конце июля и какие знаки зодиака могут оказаться в центре внимания в этот период. Не забывайте, что
астрология – это не только предсказания, но и возможность лучше понять себя и окружающий мир. Будьте внимательны к изменениям и готовьтесь к новым возможностям. Спасибо, что были с нами. Если вам понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал и делитесь своими мыслями в комментариях. До новых встреч и оставайтесь на связи.